Софи. Мяу. Кс-кс. Вот она какая. Софи. Красавец. Ну, вот надо укусить, да? Тебе если надо меня укусить обязательно. От большой любви, наверное, да? Моя сладкая. Ой. Ой. Большая. Большая у нас девочка. Большая девочка. Ну ладно, извините, не буду. Поставила люльку кошачью. Ну, у них, да, есть своя люлька. Я как бы подперла этой люлькой окно, чтобы открыть. Ну и тут ветром замотала шторину. И кто у нас тут? Как это, как под балдахином. Привет! Привет! Тити мой сладкий такой. И какие потягулюшки. Ну ладно, не буду тебя беспокоить, извините, пожалуйста. Давай сделаем, как было, вот так. Да? Какая прелесть. Попа на улицу туда. Вот так вот. Apposta, andiamo Briciola. Dai, andiamo a casa. Grazie, ciao. Мой маленький такой, да? Мой маленький такой. Видели? Моя девочка такая, да? Ты массаж любишь, да? Причуль. Причуля. Ты такой хороший. Кто это такой хороший, а? Маленький. Пришла, чтобы я тебя погладила, да? Ты маленький такой. Такой у нас такой прям пятнышко красивое. Да? Пятнышко красивое. Такие у нас с ней потягулечки бывают. Да? Сейчас будет поворачивать. Ты будешь поворачиваться, чтобы я тебя гладила. Вот так вот. Вот так надо ее гладить. А если не гладить, что ты будешь делать? Посиделки с Бричулой. Ну, повернись ко мне-то, Бричуль. Я не понимаю, что ли? Видишь, я тебе сказала, повернись, ты поворачивайся. Правильно, зубкой, чтобы я массаж делала, да, Бричулька? Тебе массаж тебе делала. Маленький. Собака такая. Собака, собака. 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 Такой релакс. Гладить собаку. Гладить собаку, релакс. Все? Окей. Не надо туда лезть. Ну иди. Дай. Что, запрыгнуть не можешь? Иди сюда. Вот это бомбовозик-то. Это за бомбовозик такой, а? Кто это такой бомбовозик? Плечуль, ты что, запрыгнуть не могла? Толстушечка. Плечуль, иди сюда.